Суїцид – це глобальна і трагічна проблема для світової охорони здоров'я. З 2003 року Всесвітня організація охорони здоров'я за підтримки міжнародної асоціації по запобіганню самогуб проводить 10 вересня всесвітній день запобігання самогуб. Теперішній час кількість суїцидів складає 800 тисяч людей в рік. Більшість з них молодь. Що таке самогубство та які його причини ми вирішили дізнатися у психолога клініки дружньої молоді Антоніни Шурбіної. Самогубство – це от, от, коли чоловік вирішив закінчити життя. От йому все надоїло, доведемо до ячання і не хоче, і приймають якісь міри. существует и очень много мифов согласно суициду. То есть якобы, что это врожденная предрасположенность черт характера, это действительно так. Но если генотип есть, есть предрасположенность к самоубийству, вот. но в семье все хорошо, ребенок, подросток чувствует, что его любят, что его принимают таким, какой он действительно есть. Вот. Если в семье царит эмоционально теплая, любящая атмосфера, то подросток, если его понимают и принимают таким, какой он есть, несмотря на сложные отношения там или в коллективе, или в среде сверстников, или с учителями, то подросток на суицид не пойдет. Следующий миф — это говорят, что если уже вот приходят родители, говорят, да, вот мы слышали такое, что не поможет никто уже. Вот, вот вы вызываете нас, вы знаете такую причину, что у ребенка есть суицидальная, и мы знаем об этом, и ему уже ничто не поможет. Это действительно не так. Пройдя определенный курс консультаций, вот, они говорят, у нас появилась цель, и глазки, видно, горят у подростков, и нам хочется жить. Следующий миф – это когда говорят, что вот если подросток часто говорит, что я закончу жизнь самоубийством, там и пытается, там маме якобы показать, что он хочет вены порезать, то мама говорит, да, это он вот вам так говорит, это неправда, он такого не сделает. Нет, действительно надо верить подросткам, потому что он действительно толкать толкает его на такой поступок, на такие слова, что мне жить надоело, вот и там хватать за нож, за лезвие. Это действительно его внутреннее состояние негативное толкает его на это. И действительно подросток может совершить такое. Следующий миф — это о том, что с подростками нельзя говорить о суициде. То есть если мы будем говорить, родители говорят, то мы, возможно, даже спровоцируем его на это. Нет, здесь молчать об этом нельзя. Здесь надо наоборот разговаривать, и надо знать, чем дышит ваш ребенок. І вот. я з подростками починаю да, вот, они даво они говорят, я поговорила і мені вже стало легше. Я вже розумію, да, що эта проблема, как бы отходит. Мне говорят, світли на душі становиться легше. за статистикою. В результаті самогубств в світі помирає стільки ж людей, скільки в результаті воїн і насильницьких вбивств разом узятих. Хто більше схильний до самогубств та яка їх кількість за 2013-2014 роки, команді телеканалу такті розповів начальник ОМВС України в Миколаївській області Артур Войтенко Традиційно... Это еще у нас учили в школе милиции, когда мы проходили судебную психиатрию, то мужчины больше подвержены этому явлению, и поэтому и статистика подтверждает, то есть и в прошлом году, и в этом, то есть если в прошлом году за этот период 219 было мужчин, 71 женщина, то сейчас 188 мужчин и 47 женщин. По несовершеннолетним, к сожалению, цифра такая, она тоже присутствует, хотя всегда это беда и горе, конечно. В прошлом году с вот, 8 месяцев 10 детей совершеннолетних, за этот период уже 6 у нас есть. Есть небольшое снижение, то есть в прошлом году за этот период, ну, пока у нас статистика официальная за 8 месяцев, да, то в прошлом году было за этот период 290, сейчас 235 сообщений о самогубствах. Как уберегтись от суициду? На это питание нам ответила Антонина Шурбина, психолог клиники Дружнюю Молоди. Мне хочется, когда говорите избежать, мне очень хочется обратиться к родителям, чтобы эмоциональный мостик между ними был налажен. Прежде всего, надо любить своих детей и понимать их. Очень хочется, чтобы родители детей принимали вот такими, какими они есть. И если Дети действительно почувствуют от родителей тепло, любовь, да, что, что я любим, ну вот просто безусловно любовь матери к ребенка. То есть если он почувствует, что я действительно любим, и мама меня принимает таким, какой я есть, то ничто не толкнет его на такой шаг. Что думают жители міста Миколаєва про самогубство, та як вони до цього відносяться, ми вирішили запитати на вулицях міста. О, такий складний волосах места. Может, может быть, некому поддержать. Плохо отношусь. Я считаю, что все испытания, которые выпадают на долю человека, надо просто вынести достойно. Не знаю, наверное, от какого-то отчаяния, где-то что-то в жизни там не сложилось. Не знаю, слабое. Я отрицательно. Человек не должен, ну, как бы, жизнь ему дана, он не должен сам решать свою судьбу таким образом. Ну, наверное, от безвыходности и не находит Решение своих проблем. Ну, это конечно неправильно, потому что они так делают, но мне кажется, нужно искать выходы и помощи, поддержки. Катерина Ярова, Василь Филимон, так Тв.